господин Кирби, который занимает такую очень высокую должность какого-то координатора по стратегическим коммуникациям, тоже сказал: мы не видим никаких угроз для безопасности России. Ну, конечно, проще разглядеть угрозу для безопасности США через океан Атлантический в Ираке или в Ливии, нежели поверить, что у России тоже есть возможности интеллектуальные оценивать то, что происходит, и то, что будет для нее полезным, а что будет для нее угрожающим.